сразу видно человек вежливый культурный умный что ему вас сказать здравствуйте привет набережные Челны Россия Набережные Челны это Татарстан да. Город Белгород, граница Украины и России. Здесь рядом Харьков, крупный город украинский, если вы в курсе. Рядом с Белгородом, что ли? Ну, на южной окраине, да. На южной окраине чего? Белгород. Да. На южной окраине Белгорода находится Харьков. От южной окраины Белгорода до Харькова почти 80 километров. А вы где живете? На южной окраине Белгорода. И что как там? Тяжело. Бомбят? Тяжело. Бомбят. Ну, бомбить не бомбят. Бомбить им пока еще нечем, а прилетать периодически, да, есть такое прилетает. и куда прилетает? Ну, по-разному прилетает Аэродром, склады. По-разному. Иногда наши роняют прямо на город. Вот нашим-то есть чем бомбить. Вот они на Харьков везут, оно не доезжает угу. периодически. Пиздоволить, оно нормально. А я Где думал, вежливый человек. Ну вот же написано, что Харьков. Что ты мне тут... Это, мне... Ну написано у тебя Нижнекамск, а ты говоришь набережные чел... Челны. Я же не настаиваю на том, а что ты... Я... Так я же не настаиваю на том, что ты в Нижнекамске. И я поверил тебе, что ты в набережных Челнах, а я в Белгороде. Понимаешь, в чем дело? Здесь, в условиях э, специальной военной операции, работают средства радиоэлектронной борьбы. Мне иногда даже GPS показывает, что я в Рязани. Слушай, из-за того, что ты его... Вот я с, тобой, разговаривал... я с тобой разговаривал на «вы», а ты напросился. Я с тобой могу разговаривать иному. Я могу тебя вообще, в принципе, призвать в вооруженные силы, если тебе 60 еще нет. Чего? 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 Ты Родину, Десварь, защищай! Ты, ты... Родину защищай, говно вонючее! Родину! Фашисты фашистующие фашистуют на фашистских фашистчинах, а этот сидит в Нижнекамске, рассказывает про челны набережные. Я тебе устрою тут зубные Будешь протезы. Ты мне, Будешь ты, ты мне. Не надо так нервно носик потирать, как не как надо. Так что, козел, пойдешь в армию? А то в условиях, понимаешь, специальной военной операции я тебе могу... И бессрочный, так сказать, пакет гуманитарной помощи устроить в рамках э, мешка черного пакета. Пакет в пакете будешь у меня. Боишься, я понимаю. Ну ладно, ладно, истерический смешок, успокойся, я пошутил, живи пока. Так что, о чем поговорим? Ухилянт, как дела ухилянт? А, значит, ты уже пытаешься войти в сговор с вражеской разведкой, изучаешь язык врага, так сказать. Ты давай-ка мне, дорогой, колись самостоятельно, без ну применения неприятных мне методов дознания. Когда, при каких обстоятельствах, продался врагу, вступил в сговор, стал передавать информацию, стал передавать челны по одному, набережные и подводные, когда это ты... Э, стал изучать язык врага с целью передавать ему информацию в достоверном виде. А, а ну колись два, колись, колись. Не надо Что? ручками махать. Ручками помашешь потом. Перед судьей. Знаешь. Перед судьей помашешь ручками. А, русский Что? язык забыл, понимаю, забыл русский язык. А выглядел приличным человеком, видишь? А вылезла из тебя вот это вот челновское быдло, характерное, к сожалению, для нашего народа. Вылезла. Поперла прям, поперла. Так давай, колись. По нормальному будем гореть. Смотрим, по нормальному что будем гореть. Что тебе покорить? Ну давай нормальному. Ну, покорить. по нормальному. Давай сначала. Ты откуда? Хватит, хватит это самое. Мы бы тут сидеть. Так, бычишь ты. Я тебе ни одного грубого слова не сказал. Я тебе ни одного грубого слова не сказал. Ни одного матерного слова. А ты начинаешь вот эту бочку катить. Грузите апельсины бочками, братья Карамазов. Ну, умный какой. Ты считаешь, что слово умный это оскорбление у нас в стране, да? Мне казалось, нет, это похвала. Ну да, в отношении тебя умный не скажешь. То есть, то есть. Книжками обставился. Вы же, умный выбрал. а ума у крути ему а мне вертеть не надо. Чего выведывать, я не пойму. Что из себя выставляют? По-моему, я ничего из себя не выставляю. Ты спросил, откуда я? Я тебе ответил. С южной окраины города Белгород. Э -э моя улица выходит в самый центр Белгорода. На да, я это. работаю вообще в центре Белгорода. Тебе это не нравится. Ну что я могу с этим сделать? Написано Харьков. Я тебе объяснил. Работают средства радиоэлектронной борьбы. Мне насрать, что ты объяснил. Ты бы если бы жил. Если тебе насрать, что я объяснил? то зачем ты ведешь со мной беседу? Что ты подгораешь? Совершенно бессмысленно подгорать. Мордочка твоя во всех отношениях прекрасная, ну, кавычка, конечно, зафиксирована. Послезавтра в госуслугах получишь повесточку. Да-да, сначала ты получишь повесточку ко мне на допрос в Федеральную службу безопасности. И не надо мне на свой туберкулезик вот это вот уповать. Не надо покашливать, не поможет не поможет. Швабра у нас на всех хватит. Человек? Ты знаешь, сколько меня О, боже, какой же ты идиот, а? Вроде бы как взрослый. Хотя понятно, что взрослый это не гарантия наличия ума. Абсолютно. А такой Иди песочницу Другой песочнице, Так, по-моему, что я не надо, не надо перекладывать собственные эротические переживания на там... меня. Ну, не надо. Я с тобой сама любезность был. А ты смылся поскормились Ой, дедуль. Ой, внучечка. А ой, тут? внучечка. А вы что тут? Я искал тебя всю жизнь, понимаешь? чатрулетку рулетку лопачу, граблями прореживаю. Где же она делась, думаю? А где же пропала эта касаточка? Она вот она. аль вот ну, а не милая тебе касаточка. Дедушка не мил Какая касаточка? Какая касаточка. Касаточка это самка касатки. Знаешь, кто такая касатка? Знаю. Вот, косаточка – это самка косатки. Ага. Угу. ага. Что зависло то внучечка? Представляйся. <с Представляйся, говори, где шлендралась вот эти вот все годы. Шлендралась? Вот, сижу на Вангрии, работаю, деньги зарабатываю. тебе приехать. Да, А живешь где? Кто ж тебя материться-то научил? Живу в Сургуте. Ай, занесло-то тебя нелегкое, Занесло. Занесло, замело меня тут вообще. Замело, все. занесло. А чем торгуешь? Торгуем, да? Всем подряд тут всякие Письки резиновые заказывают. Значит, все подряд. Нет, я, конечно, не против. За отсутствием живых пользуюсь резиновыми. Здоровье самое главное, конечно. А живые-то где письки? А живые я понятия не имею. Все. Нету их, понимаешь? Вот, Только вот, вот в чат рулетки сидят, показывают, а в жизни нет. Не-не-не, не надейся. Я ж дедушка твой. Ну что ж, я начну вот это вот устраивать тут тебе демонстрацию. Аттракцион невиданной щедрости. О, меня дед. Ну веселый. Веселый. У нас тут война рядом за кордоном. Думаешь, нам тут до смеха. Это грустно стало. Ну, от тебе далеко, до Саргута не долетают. А к нам по Белгороду регулярно, регулярно, Зато у нас тепло, зато у нас тепло. Зато у нас отцвели вишни, отцвели уже давно абрикосы в саду. А любовь все жива еще в сердце моем, так сказать. Чем мне соболезновать? Я военный. Да вы вообще крутой дед. Крутой. Видишь, как тебе с дедом-то повезло. Деды воевали. Помнишь, это деды воевали. Это про меня. Так придешь, всем буду придешь мамке и скажешь, деды воевали. Обязательно. Деды скажешь. А как зовут вас? Степан Андреевич. О, все, передам всем, мне меня дед Степан Андреевич воюет. Степан Андреевич Бондаренко воюет. Все, я запомнила. А тебя как фамилия, такая как у меня или нет? Да, точно такая же. Степанида Андреевна, надеюсь. Да. Молодец, молодец Степанида, молодец. Значит, жду тебя в гости в Белгороде. Обязательно приеду. Как все тихо будет? Я приеду. Зачем тихо помогать? В госпиталь, в окоп. Ой, нет, вы извините, дед, я тут сижу на Валберес. Я очень ценю ваш труд, ваше вот это вот все. А у вас есть я... муж или кто-нибудь? Степанина Андреевна, Степанина Андреевна, но резиновые писюны мне присылать не надо, это точно, потому что у меня тут солдаты разойдутся, они на шутку и начнут с голодухи друг друга резиновыми писюнами угощать. Неправильно это будет, неправильно, да, мне шмар, кажется. Неправильно. Да, все, надо уже собираться, перебираться. Собирайтесь, собирайтесь, билетик я вам вышлю, так сказать, на поезд. У меня а -а -а. курьерский... Сургут, Белгород. Нет, не знаю. Ну все, ладно, не хорошо, хотите, да? Увидимся, увидимся, свидимся, спасибо. Спасибо, удачи. Всего вам хорошего, здоровья, счастья, любви, все вам хорошо. Бабушки, привет передай, внучке, как я, дочке, ну в общем, всем, всем, передай, всем передай, да. Всем. Пока, Степанида Андреевна. До свидания. Пока. Чистые дебилы.